Сьогодні, 9 листопада, в будинку культури ім. Гагаріна відбулись збори шахтарів інвалідів та регресників. Поряд з іншими питаннями, що стосуються безпосередньо присутніх, на збори прийшли довірені особи, кандидатів на посаду міського голови випаде, Павлограда Галина Дмитриченко та Валентина Жилкіна. Ну, успокойтесь, Что он творит сейчас еще? Да, не А что он творит? Уже надо его от выбора Мы сначала послушаем доверенное лицо, что нам расскажет. Город на грани отключения от газа, потому что у нас огромная неуплата. Вы знаете, что есть огромные проблемы по поставке питьевой воды. И э, Анатолий Алексеевич Качек достаточно ответственный и имеющий за плечами. Тихо, тихо. И, к сожалению, э, э, извините, что вы меня перебили, Анатолий Алексеевич, как человек, имеющий за плечами определенный жизненный опыт, э, сейчас взял на себя ответственность по э, управлению, будем так говорить, хотя бы поддержанию города в нормальном жизнеспособном состоянии. Э, он человек, вы, ну, я думаю, что многие вас уже о нем знают, кто-то с положительной точки зрения, кто-то с отрицательной точки зрения. Я не буду очень много говорить, потому что многие из вас, я вижу, в зале очень много умных... Людей, смещу за плечами огромный жизненный опыт, я не буду вас не убеждать, ни, ни голосовать ни за, ни против, у каждого из вас есть своя точка зрения. Но могу вам сказать, что, наверное, лучше, как, на, когда нашим городом будет управлять человек, который действительно имеет этот опыт, каким бы ни был порядочным человеком, он молодой человек, который, я говорю сейчас, в частности, о Терехове. И не хочу говорить о нем ни плохо, ни хорошо. Но в любом случае у него нет ни высшего образования, у него нет опыта работы.

Поэтому я, я не хочу вас убеждать ни за, ни против. У каждого из вас уже сформировалась своя точка зрения. Поэтому если у вас какие-то есть вопросы, я готова на них ответить. То, что он набрал, это все подтасовано. Извините, а. пожалуйста. А что вы нам... Вы нам расскажите за вершину. А что вы нам за Терехова? Придет Терехов, сам за себя расскажет. Я сказала человека это единственное, что я Это человек. За да, Привело, а крика, не пускай расскажет. Да расскажет. Нет, вы же я говорите за вершину, так расскажите А при а а а чем тут А мы же уже будем определяться потом, за кого голосовать. А как вы считаете, проголосовали? Как вы считаете, честные выборы проводились или нет? Честно. А то, что остальные шахтерам накрывались водкой, это честно или нет в ДК, э, Кирова? А на хуторах? Честно или нет? А на хуторах цыган поили, это честно или нет? А по шахтам говорили э, молодежи, попробуй не проголосовать, шахту закроют. А молодежи что у нас умная, а вдруг и правда закроет. Вы об этом говорите, а мы уже проголосуем. А мы уже проголосуем потом. Извините, пожалуйста, по всем Тільки нашого кандидата зараз немає, нехай правоохоронні органи виясняють всі тонкощі ці справи. Я зараз вам трішечки розповім за нього, це ви знаєте. По-перше, той, хто читав в першому турі його агітацію, нехай не підкупає вас або не насторожує вас, його молодість. Я вам говорю, що ця людина, по-перше, де хто ставив йому у корм. Він оживає, я, я вам скажу, дехто ставив в укор те, що він родився в сім'ї священнослужителя. Але вибачте, духовні люди, це завжди були духовні люди. Він не вкраде, він не візьме лишнього, він буде чесною людиною. Це по-перше. Друге, так. Да, По-друге, він, він молода людина, так, 26 років. Але вибачте, чому ми не думаємо, що ми своїх дітей, своїх онуків кидаємо туди на передову, коли ми їх туди посилаємо. Вони йдуть нас захищати, розумієте? І якщо хтось якщо хто і заслужив у цьому місті бути мером, що хто -то має моральне право бути мером в цьому місті, то я вважаю такі хлопці, які відстояли нам мир рік назад, які свої, своїм життям довели це право. Дайте шанс молодій людині, яка не, не заплямована корупцією, яка чистою прийде до влади, він йде не сам, він йде, він йде з командою. Тим паче, він сказав, що я через піти, петиції виставлю рейтинг. І кого ви хочете поставити замом, той буде замом. І кого ви хочете поставити яким-то помічником, буде у нього помічником. Людина чесно сказала, дайте мені час. 770 дней, 777 дней. И я выканаю. Слух это его пропозиции построить в Павлограде памятник шахтерскому труду. Да, он был шахтером. В этом что-то плохое есть? Да, он поставил это на первое место. Наверное, так ему подсказала совесть и душа. Пусть, пусть будет так. Я думаю, вы не против того, что у нас в Павлограде будет такой памятник. Да, правильно. Да, да, да. Потому потом что ездить, правильно. Потом восстановить Павлоградский водозабор. Да, давно назревшая проблема, и никто ее не решает. Да, наш нынешний кандидат поехал решать проблему водозабора. Да извините, вы 15 лет были, есть и надеялись, что будете у власти. Почему не решался этот вопрос? Почему перекидывают с одних рук на другие руки, с одной головы больной на другую? Почему еще когда был Куклин, у нас в городе Павлограде была вода самая дорогая по Украине? А на что у нас по золотым трубам течет? Вы же понимаете, что у нас на тот момент был тариф на воду выше, нежели он был в Крыму, в котором никогда не было своей воды. Третье. Провести публичную антикоррупционную проверку всех руководителей города с помощью полиграфа, детектора лжи. Да нужно, это необходимо, потому что нам власти не дают провести сверху э, а, иллюстрацию, да, они не дадут нам ее провести. И если мы хотим быть хозяевами в своем городе, то давайте снизу, наверное, проводить эту иллюстрацию, наводить порядки, потому что с таким, с такой прокуратурой, с таким судом, и с такой милицией жить дальше нельзя. Вы же понимаете, что мы все работаем на них, тем более люди, которые всегда. Э, ну, я, я считал их элитой, были элитой, но они, извините, жили зачастую за счет нас. И эти поборы, и эти коррупционные действия, и эти коррупционные схемы, все это было направлено против нас. Четвертое. Установить в кабинетах чиновников веб-камеры. Это первый шаг. Я понимаю, что эти веб-камеры не помогут, что наши Чиновники хитрые, умелые, мудрые будут все решать вопросы и в автомобилях, и где-то за углами. Но это первый шаг. И это надо сделать. Один Пятый. Подождите, я закончу. Построить в Павлограде 50 детских площадок, восстановить заброшенные детские сады. Ввести в Павлограде реально народовластие через электронные петиции. Я говорю, это семь предложений Евгения Терехова. Что это такое петиции? Это вы все, любой из вас может обратиться, зайти на сайт Миской и Влады и напечатать «Я хочу то-то, то-то». Сделайте мне, пожалуйста, то-то, то-то. И если набирается определенное количество этих требований, и мы выясняем, что это первоочередные требования – их надо сделать в первую очередь, потому что вы хозяева этой земли, потому что приходят к власти какие-то менеджеры на 5, на 5 лет, и они вас не слышат и не видят. Они все, ну не, не все скажут, не хочу всех обидеть, они зачастую заняты тем, что строят свои схемы. Как Я Терехов себя чувствует? Расскажите. Терехов, расскажи. травма средней тяжести, Тяжі, я вам скажу одне: що, мабуть, цю людину береже Господь. Задумайтесь над цим, розумієте, і може, і може для того, щоб він став мером в нашому місті. Він вас всіх почує. Це я вам обіцяю.